Здравствуйте! И сейчас будет 50 фактов обо мне. Первый факт это то, что я ненавижу мороженое. Не знаю, все дети любят его, а я ненавижу. Ладно, второй это то, что я не люблю ходить в школу. Наверное, это не факт, но все не любят дети ходить в школу, а я особенно ненавижу. Ну не знаю, оценка у меня нормальная. Третий факт это то, что я очень боюсь собак, особенно маленьких или дворняжек, потому что первый раз меня укусила собака. Я не боялась собак, а второй раз у меня укусила собака, и я теперь их жутко боюсь, очень. Я даже ездила в больницу, и если мне не сделали укол от бешенства, то я могла умереть. Фу. Четвертый факт это то, что я ненавижу прибирать в моей комнате, потому что это просто нечто в моей комнате. Всегда что-то творится такое. И когда мама приходит с работы, она просто ужасается, она меня орет безумно, и это все прибирает она, а не я. Э, третий факт это то, что... Фу, да какой третий факт, господи, что я говорю? Пятый факт это то, что я просто, просто просто, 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 просто ненавижу свою бабушку. Не знаю, ну как бы я ее люблю и одного раза ненавижу, потому что она на меня все время кричит. То-то, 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 не то сделала, то, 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 то. Это мне просто, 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 просто бесит. Нет, ненавижу это. Фу. Шестой факт это то, что я у меня аллергия на лимон. Это вообще сейчас не было лимона. Так, это просто нечто. Я как-то села один лимон, у меня пошли по рукам вот эти всякие такие маленькие маленькие прыщики. Но слава богу, на второй день не прошли. Четвёрт ты какой четвертый, господи, все время путаюсь. Восьмой факт это то, что я ненавижу ваниль, но почему-то я сделала себе ваниль. Это, но я ненавижу ваниль, когда чай возле окна пить или что-то. А, -а, а дальше М -м девятый факт — это то, что я люблю, не люблю снимать видео, Господи, люблю, не, не люблю, это. У меня тысячу раз не получается, и я ненавижу это просто снимать, но мне надо, потому что я только зарегистрировалась на YouTube. Именно надо, чтобы у меня были подписчики, именно надо, чтобы у меня достаточно было видео, чтобы все смотрели, ставили пальчики вверх, подписывались на мой канал, чтобы... и так далее. И видите, что такая лобовка. Дальше, я ненавижу, просто ненавижу очень-очень острую горчицу. Не знаю, вот моя подружка просто ее обожает. Она только ее и жрет, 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 жрет. Я это не переношу. Я даже запах нюхну. У меня сразу у нас начинает ребить. И я пчихаю, пчихаю, пчихаю. Короче, это просто-просто-просто. Одиннадцатый -просто -просто. одиннадцатый факт это то, что я очень не люблю вставать по утрам, чистить зубы, умываться, делать макияж, собираться в школу, собирать <coffee> портфели. Это уже у меня 15 Так, шестнадцатый я не люблю ходить и смотреть по шкафам, что же мне одеть. Ненавижу, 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 ненавижу. Я ненавижу сама ходить в аптеку. Какую аптеку? Ненавижу магазин. Ладно, пропустили это. Извините, я очень волнуюсь. Ненавижу то, что надо мне ходить в магазин и кое какую вещь покупать, но не буду какую говорить. Это не о том, что вы подумали, а другое. Потом, что у меня еще уже забыла. А, я жутко боюсь плавать. Я однажды поехала в бассейн с моей подружкой, все нормально было, потом поехала с мамой, это жуть было. Это просто а -а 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 -а! землетрясение началось. А? Нет. Дальше я ненавижу мягкие игрушки. Это крысы. Вот мне мама подарила крысу. Вот она, видите? Вот эта красненькая из Это капец. Я ее ненавижу. И то место где мои нелюбимые игрушки. А все любимые игрушки мои хранятся под кроватью. Ну, под одеялом тоже с, <escaped> с ними сплю. Это, кстати... Я не люблю спать смотреть игрушки. Ничего нету, это такое. Ладно. дальше я не люблю смотреть телевизор. Я люблю сидеть в Ютубе и смотреть видео. И то, и все. ля-ля-ля, Это уже двадцатое. Двадцатое. Дальше это то, что я ненавижу свой телефон. Он просто у меня старый. Потому что у меня мой полномосый полусенсорный телефончик. Его как... Свернула об стенку, такой мне разлетелся на все части. И я дура, и теперь хожу с этим дурацким телефоном. Ненавижу, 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 ненавижу. Все, Стоп, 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 Альвина, стоп, Альвина. Извините, пожалуйста, у такое классное настроение. Дальше я ненавижу свою подружку а так что а когда-то люблю потому что она мне пишет так все время так дела вот это банально вот эти банальные банальные самые банальные слова это а дальше не люблю подбирать себе консилеры потому что я раз купила себе консилеры у меня были вот такие черные карань в лицо все белое а вот здесь такой черный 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 их не могу подбирать хоть я вот или самый темный куплю или самый самый светлый что мне не подходит по моему коже не знаю какие покупать дальше я люблю собирать сережки это мой факт наверное да у меня их куча просто в коробочке я прихожу каждый день с другими сережками альбина что же у тебя так много сережек да очень это капец еще я люблю такие мягкие резиночки разноцветные у меня такой оранжевый зеленый красный и такой темно-темно-зеленый <мас> дальше я люблю покупать пасты пасты колгет отбеливающие зубы чтобы мои зубы были белые <мас> они у меня уже белые да но я все равно хочу их отбеливать и отбеливать Короче, я ненавижу носить тапки. Моя мама все время их заставляет. Я иду без тапок на сучку, а она будет «Пиши мне тапки!» Я буду такая «Мама, я не хочу!» Она такая «Нет, дача ты их будешь одевать!» Фу, это умерзительно. Потому что я не могу ни почему то ходить. Это просто, это точно самый-самый факт из мира. Так, дальше. Двадцать второй факт. Это то, что я... Не умею рисовать, не умею рисовать, не умею рисовать, не умею рисовать. Это я э, рисую, это просто с моего класса все рисуют изумительно. Но одна Альбина Мельник не может рисовать, и ей сестра рисует. И потом все говорят. Почему ты сама не слышишь? А вам какое дело? Ха, вообще, да? Дальше это то, что я о, не люблю прибирать за своим котом вени. У меня есть кот, ну, моей сестры, когда я прихожу ей на ночевку, мне надо на него убрать. Он как одно дело сделает, и вот это неприятный запах. Она как Веня, что ты делаешь? А, Оля, что? М -м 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 -м. Дальше Я не люблю, куда на меня кричат отзовутся. Альбина, Альбина. Это, ой, у меня на -на начинается нервный тик, когда на меня шмут, особенно учителя. Да, такая, Чтобы на меня кричить, тем собак, чтобы вы затыкали мне рот. Так Меня повели вообще до директора, Такая. Как... А, я обожаю еще конфеты. Особенно с Например, у меня их целый выкулил. Я их только каждый день покупаю. Особенно обожаю фрут. Я ее как раз ем. Ой, Эй, рука Эй, не а зубы Извините, пожалуйста, что я такая. Дальше я обожаю играть кубиком кубиком. Мне если вс будет видно. Сейчас я его вам принесу. Хотим туда, хотим сюда, хотим туда, хотим сюда. Вот он. Я его почти сложила. Какая молодец Альбина. Да, Альбина молодец. Ай, сейчас упаду! Я его уже почти забрала, а голубой, где там голубой, я ее не забираю. Так, так, сюда, сюда. Ой, что-то я заиграла. <свист> Дальше это я ненавижу заряжать телефоны. Лучше бы мозг заряжался, и потом не умела все делать. Еще ненавижу я пис писать контрольно. Это уже 28 факт. Ненавижу, ненавижу, ненавижу писать контрольно. Это капец. Жуть, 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 Я -жу уже -жу. заховаюсь, я стану невидимка, у кого-то спешу и все. Извините, что И все не можно в доме. Потому что денег не будет. А еще я ненавижу в этой футболке ходить. Потому что в школу я вот никогда не хожу в футболке. А это уже видео где-то три ну, короче много видео сделал в этой футболке вот посмотрите вот зайдите на мою страницу в ютубе а еще я люблю вот такие глазки как у меня они у меня кали зеленые еще я ненавижу ходить покупать косметику, но я люблю краситься, ненавижу выбирать. О, тридцатый факт. Ой, какой тридцатый? Уже тридцать третий. Ходить на каблуках. Я э, на них не умею ходить на каблуках. Я, короче, люблю каблуки. Ну, короче, люблю туфли на каблуках, но не умею на них ходить. Я могла бы один показывать, но я не хочу, чтобы у меня запутался провод, который сейчас стоит на ноутбуке. А, а, нет. Так, дальше. Ой, что я зарядку взяла? Так, вот. дальше что? А я люблю ютуб блогер Это Вика. Не помню, как она называется. Сейчас посмотрю. Не, не посмотрю, не могу. Ладно, я обожаю Вику. Она вообще классно делает видео, а еще я люблю Карамельку, тоже не помню, какие там цифры. А еще, а еще, а еще люблю Кристину пять, Вот это мои самые любимые ютуб-блогеры, если вы смотрите, я вас обещаю, хочу вас обнять. А, я забыла пятьдесят фактов.